Друзья, снова приветствую вас на канале Разводня как хобби. Прошла неделя, и я опять провожу небольшой обзор. И параллельно между делом отвечу на некоторые вопросы, которые в течение недели были под видео под моими. Начнем мы вот с этой компании. Значит, здесь в 80-литровом аквариуме находятся гуппи. Вот здесь справа в сторонке стоят неоны, которых мы нерестили. Готовятся опять на нерест. Пока вода, осмос подготавливается, они пока откармливаются живым кормом. Даю им в основном артемию и немного аулофоруса. Так что скоро мы их посадим на нерест. Сегодня подменил воду в аквариумах. Вот смотрите, старички наши чувствуют себя нормально. И сегодня у них, кстати, еще разгрузочный день у всех. Я их сегодня не кормлю. В соседнем аквариуме на 3-м ярусе голубая синяя тернеция. И частично есть бесцветная, так сказать, бриллиантовая, как говорят. Чувствует рыбка, которая себя нормально. На 2-м ярусе вот здесь красная. 15 рыбок и красных, и желтых, и розовых уехало отсюда. Но достаточное количество еще есть. Кстати, сразу вопрос такой. Отправляю ли я рыбок в другие города? Значит, раньше отправлял, когда было прямое сообщение. Когда поезда ходили, автобусы ездили. Сейчас с этим не очень нормально, поэтому сейчас не отправляю. Новой почтой можно, но новой почтой я когда-то раз отправил. Мне не понравилось, поэтому новая почта не проходит. Только если есть прямое сообщение. Итак, в соседнем аквариуме. Здесь есть немного самцов голубого неона. Данио, конечно, уже не годящиеся на производ, потому что, видно, они закистованные. Вот. И тернеция. Ну и самец, вот видите, анциструса сидит в левом углу. А в дальнем самочка. Тоже была у них икра. Уже об этом есть видео на канале. Еще ссылочка будет в верхнем правом углу прикреплено. В соседнем по-прежнему небольшое количество голубого неона. Это наши старички. И вот Данио, смотрите. Воду подменил, и они гасают одна за одной. Типа нерест у них здесь происходит. Но это было днем, сейчас вечер уже. Это у них такие последние такие телодвижения. Но не рестились они, потому что неончики подбирали икру после того, как она выметана. Очередной вопрос, постоянно я на него отвечаю. Но люди, видно, не все видео смотрят, либо новички. Задают такой вопрос, в каком возрасте нерестим тернецию. Значит, тернеция, по моим взглядам, да, должна нереститься в возрасте не менее чем 5-6 месяцев. И, соответственно, размер у нее должен быть соответствующий, не менее 3 сантиметров. Есть варианты, когда тернеция нерестят, ну, вернее, не варианты такие, а есть такое мнение, что тернеция может нереститься и в 4 месяца. Ну, я думаю, что если соответствующий размер, то можно пробовать и в 4 месяца. Но я за этим как бы не спешу. Рыбки достаточно, поэтому я выбираю более таких подходящих производителей с правильными формами и тогда отсаживаю их на нерест. Вот на 3-м ярусе у нас такое количество разноцветных тернеций, которые уже хотят, аж пищат, нереститься. Вот есть такие красивые формы рыбок разных цветов. Будем пробовать их отсаживать.
А вот в соседнем, здесь тоже подходящего возраста и размера рыбка, только других цветов. Синяя, фиолетовая, часть желтых. Тоже будем пробовать садить их на нерест. Возможно, будет результат. Данио всегда хотящие кушать. Постоянно находятся у передней стеночки. И сразу про Данио вопрос. Какой цикл нереста у Данио? Значит, я вам хочу сказать, что если рыбку держать самцов-самок отдельно и кормить их разнообразным кормом, в основном живым, ну я имею в виду, если они будут отдельно жить, самцы в одном аквариуме, самочки в другом, то я думаю, каждые 7-10 дней можно рыбок отсаживать на нерест. Они будут набирать хорошо икру и резво нереститься, так сказать. Ну понятно, что цикл циклом, ну там нужно делать им перерывы, там примерно 3 раза на нерест отсадили, потом давать им передышку хотя бы недельки 3, потом опять можно садить. Но самочки и самцы охотно идут на нерест. Такая рыбка, которая практически у всех аквариумистов, она разводится без проблем, даже в 3-литровой банке. Итак, на втором ярусе у нас вот тоже подходящие для нереста тернеции. И вон, смотрите, вдали внизу на коряжке компания анциструсов. И сразу вопрос по анциструсам. Почему я не ставлю трубки для нереста анциструсов? Дело все в том, что у меня трубка, скажем так, такая одна есть. Вот вы ее сейчас видите. И этой трубки мне достаточно для того, когда эти самы, вот здесь у меня папашка, он сидит, рогатый, и 2 самочки у него здесь есть, он с ними не рестится, и этих самов мне достаточно. Если рыбка хочет не реститься, то она найдет себе место и способ, как это сделать. Даже в общем аквариуме. Трубка им не обязательно. Трубка нужна только для того, я думаю, что если икра от нерестовой пары нужна, то для того, чтобы пока ее там самца никто не тревожил, то нужна трубка. А если вот как они у меня не рестятся в общем аквариуме, я просто эту икру убираю, либо отдаю кому-то, своим там знакомым, которым нужны анциструсы, либо просто ее убираем. Просто такого количества анциструсов, ну, нет смысла выращивать. Вот, кстати, в аквариуме коридорасы крапчатые. Вот они, видите, по стеночке так поднимаются вверх-вниз. То есть они не знают, что у них сегодня разгрузочный день, что у них сегодня корма не будет. И вот они делают такие движения, как бы вроде бы ждут, когда гранулы начнут падать уже вниз. Но ничего, разгрузочные дни им полезны. Только на пользу. А вот оранжи ведут себя, как ни странно, более-менее спокойно. Находятся на дне. И все у них хорошо. Так, вот еще в 40-литровом аквариуме вот такое количество тернеции. Такой крупной. Достаточно крупная рыбка. Ну, чувствует себя нормально. Ну, вон одна какая-то есть. Что-то у нее какие-то проблемы. Ну, мы ее, конечно, уберем. А остальные чувствуют себя хорошо. Итак, вот показываю крупных меченосцев. Завтра из этой компании еще 5 самочек уедет. И вообще здесь останется совсем мало. И я думаю, есть у меня такие подходящие самочки, которые рожают постоянно. Ну, не здесь, а там в аквариуме в доме. А и здесь вот я смотрю есть. Ну, у меня человек просил дать ему таких хороших
которые беременные, скажем так, да, то мы отсюда их выловим и ему отдадим. А потом разведем меченосцев молодых. И тоже они здесь будут у нас жить и развиваться. Значит, такой вопрос еще был под видео. Вот тернеция, вышла личинка, потом пошел малек. Как часто подменивать воду? Значит, что вам сказать по подмене воды? Я примерно 2 недели после того, как начал плавать малек, и я начал его кормить, я воду практически не меняю. Я ставлю туда запущенный аэрлифтный фильтр, и он хорошо справляется, водичка чистая, вся муть, которая там или отходы жизнедеятельности скапливаются на дне. И пока малек там сильно у меня не окреп, ну более-менее не окреп, да, то есть, ну, если он, например, начал он плавать, да, то примерно 10 дней, как я его уже кормлю, я дно у него не убираю. И только потом, когда он уже такой, более такой постарше, видно, пошел в рост, я ему постепенно убираю дно мочалкой. У меня есть видео на канале, я даже прикреплю его в правом верхнем углу, кому интересно, посмотрите, как я это делаю. Достаточно просто, без проблем. Все убирается, а рыбка не страдает от этого. Итак, на 3-м ярусе вот самого анциструсов я вам показал. Вот здесь вот такая компания гуппи плавает. Чувствуют себя нормально, мальков рожают. Все нормально у них. Вот еще решил вам показать аквариум в доме. Вот такое количество меченосцев. Есть вот самцов немерено. Самочки такие есть толстенькие. Мы их попробуем отсадить и получить от них потомство. Я думаю, самки такие сантиметров по 7, по 8. Мальков у них должно быть предостаточно. Есть и кубинцы, есть чисто красные. Ну, я здесь их как бы даю им свободу действий. Да, друзья, еще такой вопрос, каким кормом кормлю рыбок. Вот, смотрите. Вот такие гранулы Коппинс. Получается 0,5-0,8 миллиметра. Тонущий корм. Хватает всем, и мелким рыбкам, и самам. Ну, самам нужно желательно давать, его притапливать и давать уже тогда, когда рыбки покушали. Тогда им тоже хватает, потому что основная масса рыб, она, конечно, быстро его хватает, и сомики могут быть голодные. Друзья, вот такой небольшой обзор. Смотрите видео, которые появились на экране. Не забудьте поставить лайк. Кто не подписался, подпишитесь на канал. Нажмите на черный колокольчик, чтобы не пропускать следующие интересные видео. Все, всем здоровья, удачи, пока.